Всем привет! Никому не секрет, что есть компания, которая традиционно предлагает свои флагманы, одна из последних. Это, конечно же, компания Asus. Все помнят отличный смартфон под названием Zenfone 8. Однозначно это компактный аппарат на операционной системе Android, который удобно ложится в руку. А также он получил дисплей всего на 5,9 дюйма. Топовый процессор от компании Qualcomm, а именно Snapdragon 888, защиту от воды, камеру, которая умеет снимать видео в 8К и многое другое. Но стоит отметить, что многочисленные фанаты, а также простые пользователи ждут продолжения данной линейки. Ждать осталось недолго, скажу вам сразу. Официальная премьера Zenfone 9 состоится уже 28 июля. И уже сейчас известно, что эта модель оснащена экраном AMOLED с той же диагональю 5,9 дюйма. Станет самой компактной моделью на топовой системе Snapdragon 8 Plus Gen 1. И вот, глядя на все эти характеристики, можно предположить, что смартфон Zenfone 9 окажется менее функциональным, чем многие флагманы других производителей. Ведь в такой корпус очень тяжело внедрить новые технологии. Но это не так. Смартфон станет настоящим флагманом. И более того, он получит стереодинамики и стандартный разъем 3,5 мм для подключения наушников, что в наше время является большой редкостью. И также я сегодня вам расскажу все фишки данного смартфона. А теперь поподробнее. С вами канал Первый Обзор. Поехали! Первое и самое главное для многих людей — это габариты смартфона Zenfone 9. Они такие: 148 на 68 на 8,9 мм. Смартфон получил действительно хороший экран. Диагональ составит всего 5,9 дюйма. Плотность пикселей будет довольно высокой. Разрешение и кадровая частота экрана AMOLED производства Samsung составляет Full HD+, и 120 Гц соответственно. У такого дисплея цвета будут насыщенными и яркими, в отличие от IPS матрицы. Прикрыт дисплей будет прочным стеклом Gorilla Glass Victus. Напоминаю, данное решение одинаково уверенно противостоит как падениям, так и царапинам. Victus в плане устойчивости к царапинам в 2 раза превосходит Gorilla Glass 6-го поколения и в 4 раза своих других конкурентов. Что касается падений, то Victus должно без последствий выдерживать приземление с высоты, чуть менее 2 метров. Тыльная панель смартфона будет оформлена закаленным стеклом, опять же Corning Gorilla Glass, но 3-го поколения. Компания Corning утверждает, что покрытие прочнее сапфирового стекла. На данный момент масса смартфона Zenfone 9 не сообщается, но при таких габаритах смартфон точно будет легче других своих конкурентов. Аккумулятор емкостью 4300 мАч будет поддерживать зарядку мощностью 33 Ватта. Кто-то скажет, что этот показатель не самый впечатляющий на теперешний момент. Но стоит объяснить, что для такого компактного устройства это нормально, и инженерам было бы тяжело внедрить 2 аккумуляторные батареи для более быстрой зарядки. Напоминаю, в смартфонах от компании Asus есть функция Boot Master. Данная функция подбирает наилучшие возможности быстрой зарядки для определенной модели телефона. То есть действительно компания Asus сейчас внедряет все новые и новые технологии и улучшает свои среднебюджетные смартфоны и флагманы. Одну минуточку, и мы продолжим. Я напоминаю, что сейчас всем полностью блогерам из стран Беларуси, России, Украины очень тяжело выпускать видео. Почему? Потому что YouTube на данный момент, к сожалению, не платит нам. Мы не получаем вообще денег из видео. И чтобы нам продолжать выпускать ролики, нужны какие-то деньги. Они минимальные, но все же они нужны. И если вы хотите поддержать меня, пожалуйста, можете оформить подписку, чтобы получать какие-то ништяки и так далее. Также напоминаю, что сейчас у меня есть канал в Яндекс.Дзен. Пожалуйста, подписываемся туда, там выходят ролики регулярно, часто, так же как и на YouTube. В обоих модулях основной камеры будет 50-мегапиксельный датчик
от компании Sony IMX766. Это отличный датчик с прекрасной производительностью, устанавливающийся на флагманские смартфоны 2021 года. Он может похвастаться сверхбольшим размером сенсора и высоким разрешением. Датчик также поддерживает оптическую стабилизацию изображения, что обеспечивает высокое качество фотоснимков и видео. В основном будет шестиосевая система стабилизации, то есть все продумано, все на высшем уровне. Врезанная фронтальная камера будет иметь датчик на 12 мегапикселей. Asus Zenfone 9 будет построен на системе от компании Qualcomm, а именно Snapdragon 8 Plus Gen 1. По словам Qualcomm, версия Plus обеспечивает на 10% более высокую производительность процессорных ядер, на 10% более высокую тактовую частоту графики и, главное, потребляет на 15% меньше энергии, обеспечивая почти час дополнительного времени без подзарядки в игровом режиме или в режиме просмотра соцсетей. Zenfone 9 получит защиту IP68. Данный стандарт защиты от воды и пыли включает абсолютную герметичность от попадания мелких частиц внутрь корпуса, а также исключает проникновение влаги под панель. Устройство с классом защиты IP68 можно использовать на глубине до 1,5 метров до 30 минут, не опасаясь за его целостность. У Zenfone 9 будет 3 варианта памяти. Стоимость новинки в Европе ожидается на уровне $800-900. Ну что же, ребята, на мой взгляд, с каждым годом компания Asus удивляет своих фанатов, а также простых пользователей. Самое главное, что сейчас, это что мы получим действительно компактный смартфон, потому что Zenfone U8 брал тем, что он был, миниатюрный, скажем прямо, и сейчас таких смартфонов очень и очень мало. Zenfone 9 не станет исключением, и мы получим очень компактный смартфон, но с топовыми характеристиками, то есть действительно он получит очень хорошие технические характеристики, которые удивлят практически каждого, и это все мы получим в компактном корпусе, что очень и очень важно. Во-первых, мы получим очень хороший процессор, энергоэффективный Snapdragon 8 Plus Gen 1. Это, на мой взгляд, сейчас топовое решение, которое вы сейчас можете найти на 2022 год. Конечно же, никакого дискомфорта во время использования вы не будете ощущать, потому что, как вы знаете, Snapdragon 8 Gen 1 и Snapdragon 888 нагревал ваш смартфон, и действительно это ощущалось. Будем надеяться, что Asus Zenfone 9 получится очень сбалансированным смартфоном. Ждем презентацию, ждем смартфонный обзор. Кому понравилось видео, ставим лайки, подписываемся на канал. Всем спасибо, всем пока.